Поехали. Стрёмно. Газ, Джек, ну не стесняйся. Бляха, то, что переднего нет, это... Стой, стой. Чуть-чуть. Ай, дай, Жека. Бля. Сейчас один цилиндр походу работает. Опять? Вот такой херовый. Разгазовывает. И только нормально тронется, потому что вот эти заглох очень плохо. Ну газку надо дать. Ну, попробуй. Все, буду пробовать. Оп. Да я ждал газ, ну ё-моё. Мало, ну ты же должен чувствовать. Бля, что, опять забилось, что ли? Блин, руками ж не получится открыть. А что тебе надо закрутить? Ну, кран Ну какой? 22. Ключ. Класс. И ножик? Не, уже может и не надо. А нет, надо же. Острый. Ну, что новое? Есть чем-нибудь такое тонкое? Сейчас гляну. Трубочка это не поместится с ВДшки? Ну попробуй потыкать. Не сюда. Сюда? Угу. Все. Хомут надо, да? Да, хватит и так. Течет или нет? А 14 есть? Да. Все, Жек, давай, готовься, не стесняйся. Вызывай. Окей. Давай, не газуй. Все, я буду стараться. Даже если что, он просто пробуксует, но это он не станет.
Что он творит? Это просто капец. Классно, да? Ты уже настроить вообще. Охренеть. Все любишь еще? Да, достаточно. Держу. Ну, понравилось? Капец, он просто валит, как я не знаю кто. Я до 60 разогнался. А, не, у него крейсерская 80. Ну, честно, управлять им очень тяжело. В плане по прямой ему нету равных.